Викторович, подскажите, пожалуйста, что вас сегодня привело на эту конференцию? — Хотел посмотреть, что, скажем так, скажут коллеги из других регионов, ну и в очередной раз увидеть, как работает система здесь. — Почему? Это является, скажем сферы ваших профессиональных интересов или вам просто это было любопытно? Разумеется, профессиональных интересов, потому что сейчас выстраиваем нормативно правовую базу локальных нормативных актов школы с тем, чтобы она была действительно рабочей и отвечала всем тем задачам, которые стоят именно перед данным структурным подразделением. Замечательно. Скажите, пожалуйста, что интересного вы узнали и услышали от регионов? Есть ли что-то, что вы будете использовать при написании этой нормативки? Знаете, От регионов, ну, по сути, конечно, мне было интересно. Вот края, то, как они внедряют все, я думаю, с ними тоже будем работать, в том числе по локальным нормативным актам. Ну вот, пожалуй, самое интересное, что было.